С вами Wi-Fi, и сегодня будем строить красивый колокольню. Ну что, начнем. Если что, это у вас не замедление звука, это просто я как-то говорю. Ненормально. Так, ставим 4. Потом высоту у нас будет 3. Ставим 3 высоту. Поднимаем все высоту внутри. Потом берем холодильник. Ой. Начинаем сверху вот так обстроить. Лучше всего будет... А, нет, не так. Все. Больно. Теперь берем где-то. Если что, строил все весной. Такой был прошлый ролик. Весной, кто не видел, посмотрите, если красиво смотрится. Строим вот так. И берем фонарь. Фонарь. Теперь такой. И все. В принципе, не все. Для колокольни красиво, у меня больше красиво. Строю я сам свои идеи. Вот так. Вот так. Нет. Придумал его сейчас не сходу, а заранее просто кому-то красивее. Все, вот такое у нас колокольня получилось. Такая колокольня. Ну и что, всем пока. С вами был Wi-Fi. И смотреть прошлый ролик. Скоро выйдет новая постройка, а потом, когда знает, что выйдет. Ну все, всем пока.